Если кашляешь с утра, значит, ты уже не та, значит, грудь не так упруга, желтой падает листва. Если кашляешь в обед, силикон наносит вред, кожа быстро поусохнет и в глазах потухнет свет. Если кашляешь под вечер, шанс свидания невелик. Тяги нет к другому полу, голова опять болит, кашель в теле, слабость в теле, поцелуи ни к чему, губы быстро побелели, не понравится ему. Мозг блокирован серьезно, кашель мысли гонит прочь, быть красивой невозможно, если боль приносит ночь. Если кашляешь в обед, силикон наносит вред, кожа быстро поусохнет и в глазах потухнет свет.